Минске живет народ вольный, но трудолюбивый, своим трудом и традициями богатый. У школы врага крушить, так до победного конца. Если в поле работать, то до седьмого пота. Коли любить, так навеки. Праздник встречать, так до рассвета. Песню спеть так, чтоб соседняя станица могла услышать. Над бурной Лабой, над широкой Кубанью стоит Усть-Лабинск, небольшой городок. По русской душе своей и по названию он нашей России родной уголок. Здесь степь поднимали и колос растили. По зову отчизны вставали на бой. Страдали и пели, грустили, любили над быстрой Кубанью и бурной Лабой. Форштадтскую крепость, опору границы, построил Суворов в лихие года. Отлитый из бронзы, он смотрит на лица и звезды героев войны и труда. Народ трудовой в нашем городе славном хранит своих предков, дела и слова о родине, чести и знает о главном, взращенный трудом хлеб всему голова. Как все города нашей славной отчизны, как Орел или Тула или Северодвинск, вплетает частицу в венок ее славы наш город казачий, родной Усть-Лабинск. Для нас это Усть-Лабинский район, сердце Кубани.